Здравствуйте. Добрый день. А что ты такая нахохлившаяся? Так зима на дворе, холодно и голодно. Ну да, вам, птичкам, нелегко, наверное. Конечно, на улице мороз, а еще с питанием тяжеловато. Не переживай, мы сейчас всем ребятам клич кинем. Клич? А про что? Мы попросим их сделать кормушки, чтобы птичкам было где полакомиться. А думаешь, есть такие? Конечно, есть. Пойдем покажу. У кормушки обязательно должна быть крыша, иначе корм зальет дождем или засыпет снегом. Отверстие в кормушке должно быть настолько широким, чтобы птица могла спокойно проникнуть внутрь и вылететь наружу. Кормушки можно делать из пластиковых бутылок, но вот такие маленькие не подойдут. Чтобы сделать простейшую кормушку, можно использовать любой подручный материал. Она может быть деревянная, металлическая. Из пластиковых бутылок, а также из природных материалов. Главное, чтобы птицы не остались без корма. Помогите птицам! Вот видишь, совушка, эти ребята знают, как правильно делать кормушки. Они молодцы. Но давай мы с тобой еще дадим советы по меню птиц. Да-да, нам, птичкам, есть не все можно. Думаю, тебе лучше знать. Так вот, слушайте. Почти у всех мелких пернатых любимое блюдо – семечки подсолнечников. Они должны быть мелкие и не жареные. Птицы не глотают семечки целиком со шкуркой, а мастерски выклевывают зернышки. Кроме подсолнечных семян, пернатые любят семена арбуза, дыни, тыквы, кабачков, проса, пшено, рябину, боярышник и зерна кукурузы. Белый хлеб нужно предварительно подсушив, мелко растолочь. Крупные куски они не смогут клевать. Черный ржаной хлеб птицам вреден. Нельзя предлагать птицам перловую крупу, горох и чечевицу. Разбухая в желудке, они могут вызвать мучительную смерть. Вот так, ребята. Я думаю, наши советы вам помогут, и вы не оставите птиц зимой голодными. Всего хорошего вам! Пока!